Здравствуйте! Приветствую вас на канале Предсказания от Нюши. Хочу вам выразить огромную благодарность за ваши лайки, за ваши комментарии, за подписки моего канала, за то, что вы поддерживаете этот новенький, молоденький канал, свежеиспеченный. Итак, давайте будем смотреть сегодня. Такую интригу запустим. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Давайте посмотрим, что же к вам стучит, да? Что же гремит? Итак, сейчас одну карту я вытяну. И по ней мы определим, чей данный расклад. Если же эта карта сигнификатор вам резонирует, расклад ваш. Если же не резонирует, значит расклад сегодня не ваш. Итак, давайте смотреть, кто вы. Кто пришел на данный расклад. Кто пришел на данный расклад? Ну, тот человек, который или учится гадать, или же вы раскрываете для себя это направление, да, то есть вам это все интересно, любопытно, не просто для просмотра. Вы также пытаетесь как найти, да, через гадание какой-то ответ, и можно сказать, что координируете себя, у вас есть склонность и способность к гаданию. Данная карта говорит, что с вашими способностями вы можете профессионально заниматься гаданием, да, вы бы могли бы этим заниматься, а может быть занимаетесь, так как через карты вы получаете ответ. Это именно тот человек, который сам это делает, да, и плюс вы еще так, из-за любопытства, интереса, да, возможно, рассматриваете расклады других тарологов. Знаете, как на данный момент, возможно, вас заинтересовала как сфера деятельности, как реализовать себя, да. Через гадание вы сейчас хотите раскрыть изменения в вашей жизни именно как в сфере деятельности. Возможно, у вас вопрос стоит, стоит ли вам заниматься таро, да, или же оракулами, ну, гадание именно вот через расклады. Вы хотите для себя найти ответ. Возможно, собираете информацию и думаете, как начать, да? Или же, если вы уже профессионал в этом деле, работаете, да, практик, именно как расширить свое мировоззрение, пополнить, знаете, как какой-то новой информацией себе ваши знания, или же просто вот у вас есть запрос, и вы решили полистать, посмотреть, возможно, да, получите ответ на свой вопрос. Итак, давайте смотреть, что у вас, что к вам стучит, что к вам стучит, что к вам стучит. Так, стучит, получается, как желание себя реализовать, желание, знаете, как через творчество, возможно, какая-то выставка, возможно, как вы созрели, как что-то, знаете, как произвести, да, написать что-то, вот как будто ваш внутренний мир
он настолько вот многогранен, многоцветен, да, когда хочется разрисовать как будто все яркими красками, да, хочется что-то творить. Вы от природы наделены этим вкусом, да, взглядом, эстетики, вот как будто вот как сочетание красивых композиций, вот определенное видение, формы, предметы, краски, да, вот как-то дело в том, что таланты наши, да, вот которые неприобретенные, вот которые вот изнутри у нас, как самородки, да, это именно как дарование высшими силами, да, как дарование эта колода, магические послания судьбы, здесь как послание от ангелов. Тут, знаете, как говорят, что как ангелы с вами разговаривают через искусство, через вашу вот эту вот энергию творческую. Как знаете, если же вы не занимаетесь, не наполняетесь творчеством, то вам здесь как совет. Вот что-то, знаете, как что-то стучит, оно врывается в вашу жизнь именно как творчество. Как будто, знаете, необходимо действовать и проявлять свои как творческие способности, художественные способности. Вот как будто пришло время этим заниматься. Возможно, как наполнение. Вот как творчество, это всегда как активация, наполнение, да, выход энергии. И также получить энергию. Творчество, знаете, это самовыражаться через творческую энергию. Это же не только рисовать, да, писать, рисовать, танцевать, вышивать, работа ювелирное, да, искусство, то есть флористика, там, где вот сочетание контраста металла, контраста цветов, вот как будто вот самовыражение, вот понимаете, на вашу энергию это окажет позитивное воздействие, и на вашу карьеру также окажет позитивное воздействие. Давайте дополним одной картой, что это значит для вас в вашей жизни. Творческое раскрытие. Это ваши скрытые способности, скрытые таланты. Это то, что принесет вам раскрытие, как, знаете, магии какой-то, да, как магия как будто какая-то произойдет, как будто вы раскроетесь, как, знаете, как распаковочка произойдет ваша. Именно через творческий канал происходит именно как обмен энергии, да, все тайное раскрывается, именно ваша манкость, ваша энергия, ваши вот какие-то глубинные, да, способности, то, что как-то как в глубине оно выходит, именно как искусно выходит, красиво выходит. Красиво раскрываетесь, ваша энергия раскрывается. Это, возможно, тот вид деятельности, в котором вы будете получать как по заслугам, да, возможно, если вы картины пишете, вы сможете их удачно продавать, да, и, возможно, если даже, знаете, заниматься профессионально таро, да, донести информацию красиво, донести через свое видение, оракулы, да, через свое видение, то есть через наполненное состояние, творческий подход. Это именно как выход, да, творческой энергии. То есть в этом направлении вы найдете себя, потому что для вас важно быть в взаимообмене энергии, вам важно помогать, да, вы от этого наполняетесь. И это то, что
у вас раскроется, как будто вот скрытые таланты, они могут у вас раскрываться, какие-то идеи, желания, то есть вы можете раскрывать, если же это Таро или Оракул, вы можете раскрывать секреты, да, тайны какие-то, то есть раскрыть свое предназначение. Так, давайте смотреть дальше. Гремит. Гремит, прям громыхает, да? Что вам прям очень-очень нужно знать, и что, возможно, прям вот врывается к вам. Что это? Что это? Что гремит? Гремит мануальная терапия. Ну вот понимаете, все равно вот через определенное видение, да, мануальная терапия. Возможно, у вас есть способности заниматься терапией, да, каким-то образом помогать людям. Как будто вот попробуйте себя раскрыть, да, потому что, не знаю, возможно, кинезиология, когда через свое видение, да, когда чувствуешь энергию и также ты проводишь, да, как выравниваешь, да, энергии, то есть помогаешь человеку раскрыть себя, именно как духовная терапия, да, энергетическая. Знаете, похоже, у вас руки обладают какой-то вот энергией целебной, да, энергия также творческая через руки, то есть творить через руки. Ваши руки, им, знаете, как говорят, чешутся уже руки, да, что-то хочу сотворить, что-то хочу сделать, хочу что-то слепить, хочу, не знаю, возможно, когда вы массаж делаете, кому-то вы получаете удовольствие, возможно, вы любите что-то делать, да, вот мелкое такое, как где-то поковырять, вот что-то, знаете, как моторику, да, разрабатывать, вот что-то с этим связано. И также ваша энергия, она целебная и как показывают, что ну уже просто это с вас как фонит прям фоном таким. А возможно, кто-то пойдет на целебный массаж, да, вот. Таким образом можно смотреть. Возможно, кому-то, знаете, как совет, да, то есть от перенапряжения нужно сходить на массаж. Каждому свое. Каждому свое. Если кто-то в поиске, ну, изначально сигнификатор показывал о том, что вы в раскрытии себя ищете ответ, направление в вашем виде деятельности. Карты говорят, что вам важно делать что-то руками. Обязательно, потому что именно как руки, через руки выход энергии и помощь, взаимообмен, взаимобаланс. Как будто, знаете, как сумейте скомбинировать какие-то разные методики. Что-то будет как для вашего наполнения, да, то есть как хобби. А что-то для вас как вид деятельности, возможно, вы сможете совмещать. Такой человек со способностями. Вы ищете себя, как себя реализовать. Так, расскажите, как для вас мануальная терапия откликается, да, и о чем она для вас? О чем она для вас? Ну, возможно, вы как-то проявлялись, да, возможно, вы уже работали массажистом, да, возможно, вы себя в этом плане уже чувствуете. Возможно, вы просто как,
знаете, получается это у меня, да, как самоучка. На ком-то попробовали, кто-то вам рассказал, да, как учитель был, как это делать в домашних условиях, возможно, да, то есть сила у вас есть. Возможно, какой-то человек, которому вы помогли, сказал, что у тебя руки золотые, да, у тебя это получается. То есть способности и силы у вас есть. Ну, знаете, так интересно, такое ощущение, что мы с вами сейчас все ваши способности будем раскрывать. Интрига, то есть раскроем все то, что ваши запросики, да, то, что интригует вас. Так, а что же дверь откроет? Что же дверь откроет? Дверь откроет. Ну, прям вот так вот. Нужно уже дверь открывать, говорить, проходите, да, и встречать. Что же дверь откроет? Дверь откроет. Что дверь откроет? Общение с ангелами. Ну, вообще, красота. Если вас что-то... Ага, если вас что-то тревожит, попросите совета у ангелов. Ну, знаете, изначально по сигнификации, да, мы же определили, что через карты вы будете общаться с высшими силами, да, тем более это расклад, эта колода, она как помощь ангелов, подсказки. И делайте запросы, то есть вы будете получать ответы. Возможно, сейчас вы получаете этот ответ, да, через карты, через ваше определенное видение. Вы абсолютно все сферы вашей жизни, включая работу, финансы, личную жизнь, вы все раскроете. То есть для вас это, ну, наверное, скорее всего, не новость, да. Самое важное, как будто, вот знаете, не сомневаться в себе, потому что когда начинаешь сомневаться в себе, начинаешь смотреть, возможно, там других тарологов, да, как искать подтверждение, и ты уходишь от той истины, которая в тебе есть, то есть от своего внутреннего голоса, от своей интуиции, и ты как у тебя как перемешивается все. Перемешивается, и нет уже четкой мысли, да, когда какую-то важную мысль нужно отследить. То есть настраивайтесь на общение, да, то есть настраивайтесь на помощь. То есть если вам нужна помощь, вам дают эту подсказку, да, но не всегда устраивает тот ответ, да, который вы можете услышать из карт, то есть то, что вы можете от них получить, но как умейте принимать. Знаете, как карты говорят, что они как любящие родители, да, ангелы с вами общаются, то есть они вам не желают зла, они не желают вам вреда, они не несут негативной энергии для вас. Это как предупреждение, это как подсказки, это как наводят вас на то, каким образом, да, каким путем идти, чтобы раскрыть тот вопрос, который вас интересует. Как будто вот пойми о том, что здесь забота. И это живые энергии, да, как ты с ними обращаешься и как ты с ними коммуницируешь. Такая энергия и тебе будет идти, да, то есть если ты не доверяешь, выстраивай доверительные отношения, вот так, чтобы мы далеко не уходили, то есть проси, задавай вопрос, и тебе будет подсказка. Так, о чем для вас эта карта? Общение с ангелами. О чем для вас эта карта? Это для вас вообще карты, это, знаете, как ваш инструмент. Это то, что принадлежит вам по праву. То есть это то, в чем вы должны осваивать все азы
и научиться считывать, да, ход событий, не пророчить, не пытаться повлиять, а быть именно справедливой, как будто вот набери знаний, да, то есть собирай информацию, да, будь бдительна, наберись терпения, потому что вот это вот хаотичное состояние, когда не хватает терпения, да, или же все время нужно что-то ждать, не могу получить ответ никак, опять тот же расклад, да, что-то ждать. Задавай сразу вопрос, что я должна сделать, чтобы помочь себе, потому что ничего просто так в руки не идет, не ворвется просто так, да, в твою жизнь никакая энергия без твоего участия. То есть умей выстраивать взаимоотношения, умей выстраивать диалог, и тогда ты получишь правильный ответ. Но показывают, это твое направление, это то, что тебе раскроет возможности, и то, что тебе раскроет дороги. Самое главное, как будто вот относись к этому уважительно, ценно и как будто вот выстроить эту связь, контакт энергетический. Так, ну и последнее давайте посмотрим, чем сердце успокоится. Чем сердце успокоится для вас? Так, чем сердце успокоится? Авторством. Пришло время себя реализовывать, пришло время через определенное видение свое, опять-таки, начинать что-то творить, как будто, знаете, как начинаете уже выкладывать все свои таланты, все свои дары, как будто хватит их уже держать, вы уже как карты пишут, да, говорят, в вас внутри уже есть книга, да, которая спрятанная. То есть вы ее уже написали, вы ее уже имеете, да, это, то есть это ваш опыт жизненный. Как будто найди время для того, чтобы начинать уже действовать. Как будто вас уже давно гложет мысль, возможно, написать что-то, да, возможно, какую-то книгу создать, возможно, или же начинать что-то вот планировать, возможно, обучение, да, возможно, вы планируете, если вы уже здесь профессионал в своей сфере деятельности, как будто как начать обучать, да, то есть как открыть именно школу свою или же свое видение определенное на какой-то вид искусства. Вот как будто вот ваше творчество, оно уже до такой степени накопленное, что его нужно раскрывать через доверие к высшим силам и к вашим помощникам. Знаете, как это часть вашего предназначения, вот как будто вот что-то конспектировать, как-то себя самовыражать именно в таком направлении, возможно, создать что-то необычное, какую-то коллекцию, да, если же вы таролог, возможно, какую-то свою колоду, да, возможно, значения карт определенные именно ваши, да, как включить свое видение вот именно через творчество. Как будто, знаете, как когда вы будете писать, как будто вам раскрывается как открывается канал источника с бесконечным, вот как будто вы, знаете, с потоком соединяетесь. Именно поток божественной мудрости, когда во время работы вам начинают идти какие-то инсайты, мысли, а вы как будто в себе начинаете многое раскрывать. Как, знаете, как будто начинайте писать, самовыражаться, писать, это и картины писать, да, вот как будто вот все то, что у вас накопленное,
ему уже нужно выходить, потому что у вас, возможно, даже состояние такое, как вы ищете себя, как будто что делать, как реализовываться. Ну, вот это однозначно через творческий канал. Здесь творческий человек, но у вас как будто не верите в себя или не хватает вот как будто вдохновения. Так, данная карта сердце успокоит, да? Что для вас эта карта? Что для вас эта карта? Угу. Произошло какое-то разрушение, произошло что-то стрессовое в вашей жизни. Вы сейчас в состоянии, возможно, вот творческого кризиса, да, когда не знаю, как выйти из этой ситуации, не знаю, как начать. Показывают, что через бумагу выход. То есть, если же у вас тут запрос, если же эта ситуация у вас именно как негатив накопленный, и получается, что нет возможности творить, да, нет возможности реализовываться, нет возможности как-то самовыражаться, вам нужно выписать негативный сценарий. Если у вас прям кошмар-кошмар, напишите эту страшную сказку, напишите этот кошмар, как будто вот раскройтесь, освободитесь от него и хотите, пишите письмо, обращение к высшим силам, да, к ангелам. Как достучитесь, раскройтесь, выложите весь этот негатив, всю эту боль, весь этот стресс какой-то, потому что здесь именно как какое-то разрушение в вашей жизни произошло, вот какой-то стресс, но этот стресс, это разрушение, что-то старое выходит, да, что-то старое уходит из вашей жизни, и вам раскрывается ваше предназначение. То есть без этого разрушения, без этого стресса не было вот такой бы толчка такого, да, яркого толчка, возможно, какой-то инсайт, идеи какие-то. И вы бы не стали той, которая вы есть, да. Здесь карта императрицы, очень яркой, сильной женщины, которая полна идей создавать творческие проекты, да. Вот такой для вас расклад. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Я в ответ вам желаю богатства, любви, изобилия в вашей душе и в вашей жизни.